И живут тут разные люди. Молодые и семейные, работящие и не очень. Детвора шумные, как и везде. Играет и Атмосфера творческого сотрудничества и поддержки. Один из самых красивых и именитых коллективов Центра культуры – народный коллектив вокально-эстрадная студия «Кристалл» и коллектив «Спутник Планета Кидс» с отчетной программой «Ветер перемен» на сцене Центра культуры и народного творчества. Высочайший уровень профессионализма, актерского мастерства, непередаваемые эмоции и огромное желание творить. Творить легко, изящно, сверкая всеми гранями своего таланта, как это делают кристалловцы и руководитель Наталья Ивановна Рудева. Сегодня такое знаменательное событие, отчетный концерт «Кристалла». И эти цветочки я принесла своей подружке, которая мне сегодня поет, Анечка Клюева. И вообще, мне очень нравится этот коллектив. Я обожаю руководительницу Наталью Ивановну, просто у меня в сердечке. И поэтому поздравляю «Кристалл» с их отчетным концертом. Желаю успехов, даже не знаю что, чтобы все знали знаменитыми, популярными, их коллектив процветал, и все были счастливы. Каждый музыкальный номер программы «Ветер перемен» – настоящая история, которая заставила каждого зрителя пережить и каждую ноту, и каждое слово, и каждое движение на сцене. Четкий на локте и портрет Оскара Уальда на левой подвязке. Носит она также и обыкновенные предметы дамского туалета, только не на том месте, где им быть полагается. Так, например, пояс, демоническая женщина, позволит себе надеть только на голову, серьгу на лоб или на шею, кольцо на большой палец, часы на ногу. За столом демоническая женщина ничего не ест. Она вообще никогда ничего не ест. К чему? Бегите, бегите, давайте! Вот в наше-то время какие добрые мультики были, ну! Не говори вообще, погоди, смотри-ка! Помогали создать этот концерт веселые, эмоциональные ведущие. Евгения Плотникова, режиссер любительского театра «Маленький Табаков», и Ксения Петрова, культорганизатор Центра культуры и народного творчества. Это какой-то такой умной профессии. Да вот. О, поди замуж собралась. На большинстве концертов хормейстера Натальи Ивановны Рудевой в зале можно увидеть ее маму, Тамару Федоровну Рудеву. Эта замечательная женщина всегда рядом со своей дочерью, поддерживает ее в творческих начинаниях и радуется каждому ее успеху. Как для любой матери, дочь самая красивая, самая талантливая. Коллектив я очень люблю. Но я считаю, что это лучший коллектив в городе пока из вокальных коллективов. И когда она на сцене, я ей очень горжусь. Ну, это и ваш труд в том числе. Ну, может быть, моя лепта какая-то есть, потому что она занималась с 10-летнего возраста у меня в ансамбле «Лира», она там пела. Ну, естественно, чему-то она научилась. Ну, плюс еще сама чего-то достигала. Раз училась, она что-то уже
сумела сама достичь. Я считаю, у нее большие успехи, большие достижения. Она вообще огромный молодец. Желаю дальнейших успехов, чтобы коллектив у нее держался еще много-много лет, чтобы она их всех очень любила. Если не любить свой коллектив, его не будет. Надо его любить как собственную семью, как своих детей. Пока у нее это получается. Директор Центра культуры и народного творчества Роман Владимирович Баронин дал высокую оценку работе и поблагодарил участников коллектива и хормейстера Наталью Ивановну Рудеву за прекрасный концерт. Я думаю, что он очень оправдывает свое название. То есть взяли замечательный драгоценный камень, бесформенный, и начали его окультуривать, начали ему придавать красоту. И эта красота с каждым годом, с каждой гранью улучшается, развивается. А сегодня мы видим уже замечательный коллектив, который я бы назвал уже не кристалл, а бриллиант, но не меньше. Я хочу пожелать, чтобы вот то, чего они достигли, ни в коем случае не расплескалось и не потерялось, потому что это огромный труд, который превратился в шикарный результат. Я уже, наверное, почти 10 лет наблюдаю за замечательным этим коллективом и думаю, что хочу пожелать дальнейшие 10 лет, и потом еще дальнейшие 10, еще 10, чтобы творчество только развивалось, становилось все более и более серьезным, все более и более профессиональным. А с таким руководителем, как Наталья Ивановна, других вариантов-то быть да и не может. По традиции на отчетных концертах звучат слова признательности выпускникам и пожелания больших творческих успехов. Творчество выражать признательность и искреннюю благодарность за помощь и личный вклад в реализацию проектов Центра культуры и народного творчества, а также за активную концертную деятельность и участие в культурной жизни города Полевского. Благодарственное письмо вручается Анне Клюевой. Вручается Анне Буториной. Дорогой наш зритель, весь наш коллектив благодарит вас от всего сердца за вашу теплоту, за ваши улыбки, за ваши аплодисменты. Извините, я очень волнуюсь. К сожалению, в следующий творческий сезон мы войдем в другом составе. Потому что сегодня у нас выпускаются две очаровательные выпускницы. Это Аня Буторина и Аня Клюева. Вы пришли совсем юными маленькими девочками. И вот на протяжении этих лет на наших глазах вы выросли вот в таких красавиц, талантливых девушек, правда? Ну посмотрите, какие они, насколько они талантливые и красивые. За вашими плечами много, очень много дипломов лауреатов международных, областных, всероссийских конкурсов, как в составе ансамбля, так и сольного исполнения. Давайте им за это поаплодируем. И сейчас вы на пороге новой жизни. И я вам от души желаю не бояться никаких преград, без страха нырять в неизвестность. А рядом пусть с вами всегда будет песня. И знайте всегда, что мы, наш коллектив, мы всегда вам поможем в любую минуту, как только вы обратитесь. Мы всегда с вами рядом. Я, с одной стороны, очень рада, с другой стороны, очень грустно. Я так привыкла с Кристаллом. Мы каждую неделю, понедельник, среда, пятница, ходим на репетицию, уже как домой хожу. Будет, наверное, очень тяжело,
потому что ко всем привыкла, абсолютно ко всем. Наталья Ивановна шикарный руководитель, по-другому не сказать. Она, правда, она как и поможет, и даст пинок, если надо. Прекрасная женщина. Что мы ей пожелаем? Оставаться такой же прекрасной, такой же жизнерадостной, творческой, всегда продвигать так и дальше «Кристалл». Мы ее очень любим, я ее очень сильно люблю, я ей очень благодарна. Меня зовут Аня Шахмина, мне 11 лет, и мне очень нравится ходить на вокал. Я уже здесь 5 лет, и Наталья Ивановна самый лучший руководитель, а мой коллектив самые лучшие друзья на свете. Теперь пою не я, любовь поет. И эта песня в мире эхом отдается. Любовь настала так, как утром настает. Она одна во мне. Ну и, конечно же, не обошлось без цветов и без слов благодарности от зрителей. Шикарный руководитель, есть достижения. Мы ходим всегда на концерты. Коллективу хочу пожелать побольше участвовать в конкурсах, руководителю терпения, процветания. Всего хорошего. Татьяна Абрамович, Тимофей Соломахин, Светлана Жабреева, медиацентр Центра культуры и народного творчества.